Всем привет! Это третья часть по ремонту осциллографа S167. Как вы помните, в прошлой части мы на лицевой стороне платы усилителя горизонтальной развертки, горизонтального отклонения, паяли конденсатор, паяли транзисторы и отделяли дорожки от друг друга, тем самым устраняя короткое. В результате пайки у нас ослабились контакты транзистора Т6, поэтому нам нужно немножко повторить и повторно их немножко вот так вот, так сказать, ну как правильно сказать, ну подпаять, ну, будем так сказать. Сейчас берем, наносим мы с вами флюс. Вот это торчит ножка. Так, теперь канифоль. И, наконец, олово. О! Так, вот у нас оно готово. Оно, конечно, обгорело чуть-чуть. Вот. Так. Сейчас мы возьмем и посмотрим. Так, транзистор держится. Теперь вот с этой стороны нам нужно пайку к ножке резистора R какого-то там, но я точно не вижу, какого у него названия. В общем, вот здесь вот находится резистор один, и к нему нужно подпаять одну ножку транзистора, потому что отошла пайка. Пайка до меня была ужасная, я не знаю, кто его чинил. Мне его отдали на рынке, потому что он был неисправен бесплатно. С учетом того, что я смогу его отремонтировать, и будет у меня еще один осциллограф. Итак, сейчас мы поступим по-хитрому, добавим нам этого чуда техники. Так, добавили флюса вместо пайки. Еще добавлю, что не верю. Думаю, что не совсем уж таки много. Ну, в смысле, подходящее количество должно быть. Так, удлиненной частью. Сзади, вот он. Сейчас еще немножко. О, все, получилось. Так, от накапавшее олово с паяльника мы забираем. Сейчас вот сюда упала лепешка. Да. Так, вот он проводок. Ну, немножко я его задел так. Ну, вроде алюминия не видно, ничего, ни меди, ни алюминия. То есть, ну, изоляция целая. Вот здесь к транзистору не прикасается, так что все хорошо. Так, наш осциллограф. Включаем его к конденсатору. Так, пошла наводка, касаемся. Все-таки у нас что-то не то. Сейчас давайте будем проверять у нас элементы, связанные с этим самым. Уже с непосредственно проверкой всех деталей. Так, смотрим на экран осциллографа OML3M. Сейчас у нас получается горизонтальная линия. То есть все, наверное, помнят. Горизонтальная линия — это короткое замыкание. Допустим, если мы замкнем земляной и сигнальный щуп, это у нас будет короткое замыкание. А если мы присоединились только сигнальным щупом и одновременно земляным, а у нас осталась наводка, это значит, что у нас короткого замыкания нет. Так, сейчас продемонстрирую для новичков, таких почти что как я, которым это нужно на деле показать. Примотайте опытные радиолюбители на минуту вперед.
Подключаем сигнальный щуп осциллографа. Детали, которые проверяем. Допустим, конденсатор. Вот подключили к конденсатору. Если конденсатор у нас неисправен, подсоединяем на земляной щуп. И вот если у нас теперь линия ровная на конденсаторе, на подключении к конденсатору, то значит, что у нас он неисправен. Если у нас при подсоединении земляного щупа к конденсатору проверяемому наводка не исчезла, то получается конденсатор исправен. То есть, подключив оба щупа, у нас должна быть вот такая картинка. Ну, а я подключаю оба, и у нас вот такая. Поэтому что-то у нас не так. Проверяем реле. Так, сейчас напряжения нет, поэтому просто проверим подводящееся питание. Так, вот короткое на реле. А это уже плохо. Проверяем резистор R28, находящийся на соседней плате. Точнее, на второй половине этого всего дела. Так, вот у нас наводки нет, значит резистор исправен. Теперь проверяем детали непосредственной близости от нашей пайки с вами. Это резистор R8. Так, сигнальный щуп подключаем. Подключили. Наводка появилась. Теперь подсоединяемся к соседу. Так. Наводки нету, поэтому резистор у нас исправен. Соседний резистор R7. Подключаем сигнальный. Теперь подключаем земляной. Смотрим на картинку осциллографа. Вот. Подключили, так что у нас получается резистор исправен. Следующий резистор это R6. 1 килоом. Ну, тут у нас все в порядке с ним. Последний резистор R5 на 2 килоома. Подключаемся. Смотрим, ровная линия, значит резистор исправен. Теперь неисправный конденсатор, о котором я уже сказал. Это конденсатор К7. Вот он у нас. Подключаем сигнальный щуп. Подключили сигнальный щуп. Вот у нас появилась наводка. Теперь подключаем земляной. И наводка у нас исчезла. Поэтому он у нас под коротким замыканием. Следующий конденсатор К6. Это КМ5H30. Самый дорогой из представителей КМок. Оп. Тоже почему-то. Но это у нас уже само собой тут пробитый, прошитый. С учетом короткого замыкания. Конденсатор. Сейчас название прочитаю его. ГО6-3. Подключаем к его ножке. Так, он у нас исправен. Наводка есть. Теперь проверяем строку резисторов, начиная от R12, заканчивая R7. R7. Так, сейчас, секунду. Исправен. Затем подключаем резистор R8. Так, тут сначала земляной подключим, потому что... Так, резистор у нас исправен. Теперь подключаем резистор R9. Резистор R9 исправен. R10. R11. Исправен. R12. Последний. Тоже исправен. Строка резисторов от R6 до R12 исправна. Теперь резистор у нас R1. Подключаем сигнальный. Земляной. Резистор исправен. Теперь так, R2. Исправен. Диод. Для четвертой. Так он. Наводки нет. А так. Наводка есть. Все хорошо. Так, теперь проверяем конденсатор К3.
КМ 5H90. Все исправила. Теперь второй конденсатор К4. Опачки. Сейчас. А, нет, все в порядке. Все у нас в порядке. Ну, как видите, у нас, конечно, короткое замыкание не исчезло. На экране у нас все видно было. Так. Ну, остальные резисторы, потенциометры мы будем проверять уже с помощью чуть иного прибора в следующей части. Но пока что всем пока.